Ветер. Ветер светил, ветер весел, накрутил октябрь, навертел, на пылающем закате под румянец повесил. Листья в желтом и в бордо гаммы жгут от до до до. Под попевочки кружатся, в ноги к девочкам ложатся, а к мальчишкам не летят. Кто их знает, не хотят. Ветер пьяный веселится, в танце с осенью кружится. Шепчет в ухо ей: мадам, что хотите, я вам дам. А она стесняется, может, притворяется. Ветер от досады взвоет, все вокруг дождем покроет. И ответит осень тихо: что ж вы так шумите лихо? Разве нам для понимания важно чье-нибудь внимание? Вы, пожалуйста, потише, не волнуйтесь, я услышу. Стихнет ветер, понимает, осень в игры с ним играет, и дурачит его ловко сероглазая чертовка. Если ночью проснешься от звуков чудных, подойди к приоткрытой калитке. Там, любовь воспевая, в осинах худых пьяный ветер играет на скрипке.